Так, а я готовлю крабовый салат. Сейчас я расскажу, как я его делаю, что мне для этого нужно. Это крабовые палочки, это обязательная капусту, ну, в идеале было бы пекинская, но я вчера что-то забыла. Я вот такой кусочек, совсем чуть-чуть для сочности, мелко-мелко его порежу. Немножко риса, может даже от этого я половину, я совсем чуть-чуть риса кладу. Свежие огурцы, яйца, кукуруза и майонез. Все, сейчас я эти палочки порежу, почищу яйца, порежу огурцы и начну все соединять. Все, яйца почистила, огурцы измельчила. Мне он сынок помогал яйца чистить. Помощник растет. Коль у мамы дочки нет, то сынок помогает. Погода прекрасная, ну блин, так лень их одевать, выводить. И плюс я еще очень боюсь, чтобы они не подцепили эту простуду. Сейчас даже я боюсь в лифте ехать с кем-то, чтобы не заразиться, не подхватить. Все поголовно болеют. Сейчас салат сделаем, мне надо печку с духовкой почистить. Вчера много готовила, и она вымазалась. Я ее специально вчера не стала даже слегка протирать, чтобы сегодня конкретно ней заняться. Крабовые палки я напополам разрезаю. Угу. Они хоть на цвет бляклые, а так сочные. Бывает, купишь красная-красная одна сторона, и сухие невозможно. При изготовлении крабовых палочек ни один краб не пострадал, да? Так и у нас. Мы не знаем самих крабов. Так, сейчас я мелко измельчу эту капусточку. Приготовила аж какую бадью под салат. Вот так, сравнительно меленькая. Посекла капусту. И сейчас сюда сразу отправлю крабовые палки, огурцы, чтобы они мне уже тут не мешали тарелки. И рис. Пока отправлю половину. Тихонько. Потом посмотрю, что я буду иметь. Я не люблю салат, забитый рисом. Есть некоторые одного риса на пруд. Пускай немножко будет. И сейчас я измельчу яйца и добавлю кукурузку. Уже я дождаться не могу, когда пойдут вкусные помидоры, огурцы, когда баклажаны, когда кабачки. Ой, я только этим и буду жить. А молодая капуста, мама дорогая, я ж ее сутками ем немерено. Капусточку с огурчиком, да маслица, да укропчик. Ой, разве это сравнится с пиццами, бургерами, суши-роллы? Ой. Кстати, а вы знаете, я вот бургер не ела. Я их готовлю сама. Причем муж говорит, что и бургер, и шаурма у меня получается вкуснее, чем он ел, там, покупает где-то в кафе. Но я их не могу есть. Забивать желудок вот этой настолько неполезной, отвратной едой, ну уж нет. Нет. Да, я знаю, какой вкус, как-то пару раз я укусила бургер. Или муж ел, или кто-то, не помню. Ну, просто, чтобы узнать вкус. Когда-то еще, много лет назад, когда они только вышли или выходили, тогда. Не могу я такую еду. Иногда, да, пиццу и роллы. Ну и то. Роллы был момент, когда я их прям ела. Ну как ела? Раз в месяц. А сейчас вообще не хочу и не могу. Ну все. Все измельчила. Сейчас кукуруза и посолю. А майонез потом персонально каждому. Не очень я люблю этот салат. Крайне редко его готовлю. Крайне редко. Реально раз в год. Сейчас посолю.
И все, добавила зелень. И все. Заправляю майонезом и ешь. Это нам на 3-4 дня хватит с головой. Если не будет гостей. Если будут гости, то все сметется. Все, сейчас себе немножко в пиалку. Пару ложек сделаю для пробы. Посмотреть, что оно такое. Как у меня вчера вымазалась плита. Я ее не стала мыть. Хотела сегодня оставить, чтобы полностью хорошо вымыть. Сегодня ничего не готовили. Вот. Как я ее буду чистить? Я беру вот средство, да, Фаберлик. Сейчас пока я ее все помажу, чтобы она как бы откисала и разъедала, и помою посуду. Пока посуду помою, 10-15 уже буду ее мыть. Я обычно вот здесь на середину наливаю какое-то количество, убираю флакон подальше и своей знаменитой кисточкой начинаю мазать все и комфорки, и по бокам, и все, и эмаль, и все. И оставлю на 15 минут. Все, сейчас измажу. И также я помажу сейчас внутри духовку. Мне тоже ее надо. Уже и рыбу в ней запекала, и грибы. Все, вот так вот. Все полностью. Туда же тут с боков будет вот здесь вытекать жир какой-то зажаренный, засмаленный. Все. Все, я сейчас все это тщательно еще пройдусь, все комфорки, все промажу и оставлю. Вот здесь тоже у меня эти чуток. Чтобы их не снимать, они не сильно вымазанные. Я их так тоже замажу, и они грязь постекает, и я все вымою, все с моющим. Вот здесь. Щеточкой удобнее, чем, к примеру, губкой какой-то. Я сейчас там вниз постелю, чтобы не капало мне на палас. И все будет. Вот здесь вот щель. Вот здесь. Сейчас я это все помажу. Все. И пусть оно себе прекрасно откисает. Вот это все. Открыла духовку. Вот видите, какое зеркало. Вернее, стекло. Сюда тоже выливаю. И сейчас и внутри, и стекло, и вот там внутри тоже все почищу. Но она там не сильно грязная, стекло грязнее. Вот стекло один болт вытащила. Вот это все внутри здесь вымыла уже. Все. А стекло мне не нравится, как отмылось оно. Вот здесь еще с какой-то стороны. Вот видно вкрапления желтые. Я сейчас хочу это все помыть, смесь, сделать кашицу из соды. Ну, сейчас я покажу. Кашицу из соды и побрызгать потом уксусом. Вот, мне не очень нравится. Тут кое-где есть мелкие жирки. Вот немножко видно вот эти. Я сейчас хочу сделать, я видела в интернете, кашицу. Вот это сода у меня и несколько ложечек воды сейчас. Надо сделать кашу и натереть эти места жирные. Вот такая кашица получилась. И теперь я ней буду смазывать вот здесь стекло губкой. Вот так макаю прям и смазываю все, что мне не нравится. Ну, смажу все, и духовку, оно все равно полезно иногда уксусом промывать. Вот это оставлю я на несколько минут, это все смажу. Духовку сейчас я тщательно все внутри помою, и вам покажу потом, что я буду делать с уксусом. Эту емкость, вот я уксус налила. У кого есть пульверизатор, можно с пульверизатора. И видите, вот сразу пошла реакция. Оно чуть так в пене попенится. Мы соду загашаем. Оно попенится, постоит, и все остатки должно разъесть. Видите, пошла реакция. И вот здесь я сейчас побрызгаю. Он сразу.
И полезно оно будет уксусом после моющего помыть, чтобы оно ни запаха не было, нейтрализовать, да? Оно хуже не будет, я думаю. Сода уксусом хорошо разъели последние жирки, что у меня здесь были. У меня аж скрипит вот здесь. До того чистенько здесь. Слышите? Все идеально чисто. Все, духовку помыла. Сверху у меня блестит. Все, порядок. А у нас на улице сильно изменилась погода. И ветер сильный поднялся. Хорошо, что я детей не повела. Изменилась погода. Муж поехал в Дагестан, говорит, там вообще дождь льет.